Taigi, sveiki mano kanalą gerbėjai, žiūrėtojai ir netyčia užklydę į šitas lankas. Prieš jūsų ekraną dabar nuotrauka lėktuvo, kuris yra padarytas 1960 metų pradžioje. Vėliau jis tarnavo prototipų keleiniams lėktuvams rusiškam Tu-144, prancūziškam angliškam Concorde. Jie buvo padaryti 1968 metais ir siekė dvigubą garso greitį. 1978 metais išleistas į pasaulį SR-71, amerikiečiai didžiavosi jo greitis 3600 km per valandą, tai yra trigubai viršintis garso greitį ir jų nepagaudavo net prieš lėktuvinės raketos. Aš toje armijoje tarnavau, apie šį lėktuvą gan puikiai žinau, jo vengė, bijojo, netgi tuometinės technologijos, kurios buvo naudojamas paprastiem mirtingiesiam žemė. Vėlesnės paskui modifikacijos buvo SR tolimesni modeliai, keletas versijų ir paskui prasidėjo trikampių lėktuvų era, kada buvo daromi ir apie juos buvo jo filmelis apie plokščią žemę ir taip pat galima juos pamatyti Fenikso valstijoje UFO, tai buvo 1989 metai. Po to atsirado filmuose X-failai apie keistus skraidančius objektus ir didelės perkrovas 3G, kurių negalėjo pernešti žmonės ir vėliau, kiek suprantu, jos pradėjo pilotuoti klonai, kuriems tos perkrovas nėra baisios. Jų modifikacijos taip pat buvo kelios ar netgi keliolika, nes buvo padaryta keletas skirtingų dydžių aparatų. Ir jie buvo matomi žemėje, pilna YouTube video, naktinio matymo prietaisai kameros užfiksavo jų skrydžius Paryžiuje, Belgijoje, Vokietijoje. Ir taip pat jie taip pat buvo modifikuojami, daromi įvairiausio dydžio ir keletas žmonių, kurie dirbo tose projektuose, kalbėjo apie jų dydį net iki kilometro, kur galėjo tilpti į juos apie 1000 kareivių tokio dydžio. Ir kaip girdėjote antroje dalyje, buvo paminėta 5-6 km ilgio kosminės stotis. Jų liekanos varikliai, kažkokios atskiros detalės buvo nuotraukose, man Facebook'o draugai permetė, buvo gabaliukai Australijoje nufotografuoti, fragmentai, sparnai, kažkokios tai dalys, dėl to ten matyt yra tokios keistos zonos, kur labai daug triušių priveista ir žmonės negali lankytis draudžiamiems tose vietose. Ir tokiems aparatams savaime suprantama reikalingos specialios nusileidimo pakilimo aikštelės. Čia yra ne Photoshop'as, šitą nuotrauką yra paimta iš YouTuberio Third Face of the Moon ir galite pasižiūrėti, jo yra video ir tam yra koordinatės. O čia antro filmo dalyviai, taip pat žmogus kūręs tos projektavius, tos laivus, jie nėra fantastiška, tai nėra žvaigždžių karų plasmasiniai modeliai, tos lėktuvus kosmose per teleskopą, čia yra nuotrauka, pamatė žmogus, turėjęs galingą teleskopą ir galėjo nufotografuoti keistus objektus, jisai nesuprato, kas tai yra atskiros dalys, aš jums surinku į vieną dalyką, į vieną laiko juostą sudedu ir kad jūs suprastumėt, kas čia yra, kas čia darosi. Tokių keistų objektėlių pamatė per teleskopą nemažai, yra mano kanale filmas ir bandysiu tą nuorodą palikti filmo aprašymę. Ir bus ten daugiau ir jie ir keičia savo formą, transformuojasi, galbūt ne visi priklauso žemiečiams. Ir dabar tokie laivai, kurie atrodė mums kaip fantastika, dabar visiškai pilnai atrodo kaip realybė. Tik tai apie ją mes sužinosime netrukus. Dar pasiūlyčiau pasižiūrėti, paieškoti filmografiją su Harrisonu Fordu, kažkas fantastinis filmas yra apie kareivius, apie jaunus kareivius jaunimą, kaip jauni vaikai ruošiami karui su Marse esančiais gyviais vabalais. Taigi, visos kosminės stotis, jos jau netrodo kaip fantastika ir tai mes netrukus sužinosime, tai yra geros žinios, tai yra filmas apie geras žinios ir tai bus netrukus šiais arba sekančiais metais. O dabar filmas ir geros peržiūros iki susitikimo filmo pabaigoje. Вот это первое оптическое изображение с Кеплера. Оно пришло в исследовательский центр Эймса через сутки после удаления крышки телескопа. Каждая крохотная точка — это звезда.
Та область, которая находится под прицелом Кеплера, величиной с раскрытую ладонь. И на этой площади 4,5 миллиона звезд только в нашей галактике. Вы ведь умеете считать, да? В нашей галактике примерно 200 миллиардов звезд, и возле половины из них вращаются планеты. Получается 100 миллиардов звезд и планеты. И сколько планет у каждой звезды? Примерно 10. У нас их 8, пусть будет 10. Получается триллион планет. И это только в галактике Млечный Путь. Смотрите, что мы знаем о Вселенной? Мы знаем, что она расширяется, что там буквально миллиарды планет и звезд. Она всегда становится больше. Если бы нас посетили однажды, я бы не удивился. Инопланетяне существуют, и тому есть целый ряд причин. Нам известно, что звезды в составе Солнечных систем в большинстве случаев на несколько миллиардов лет старше, чем наша собственная Солнечная система. Поэтому я готов поспорить, что жизнь, эволюция и разум зародились 3 или даже 4 миллиарда лет назад. В ближайшем окружении Земли обнаружено 50 планет с водой и тождественными характеристиками. 50. Это в ближайшем окружении. А ведь даже наша Вселенная, которую люди знают, триллионы звезд. И говорит о том, что наша планета является единственной планетой, которая возникла жизнь, гуманоидно, разумно и так далее, ну, полнейший абсурд. Но мы точно знаем, что инопланетяне представляют разные цивилизации со всей Вселенной. Мы подсчитали, что во Вселенной существует по крайней мере 30 тысяч инопланетных цивилизаций. Я служил в специальной команде, выезжающей на места падений кораблей пришельцев. И у нас была специальная команда медиков. В нее входили врачи, которые знали, что делать с ранеными инопланетянами на более высоком уровне. Справочник, который я видел, содержал описание 57 разных видов инопланетян и делился на разделы. К каждому разделу прилагались фотографии или изображения сущности, а также определенные статистические данные, позволявшие познакомиться с краткой информацией. Далее перечислялись разные виды возможных ранений и методы первой помощи. Для инопланетян имелся специальный медицинский кейс. После обычного рабочего дня я работал по совместительству в национальных лабораториях Лос-Аламос и Сандия. Это еще одно засекреченное место на базе ВВС Кертленд в Альбукерке, штат Нью-Мексико. Это база внутри базы, уходящая под землю на много-много этажей. Мой договор о неразглашении истек. Все, о чем я сейчас говорю, одобрено к разглашению. Я имел опыт работы с тканью внеземного происхождения в отдельных засекреченных военных программах и видел свыше 3000 внеземных тел. Я сталкивался и с живыми инопланетянами, лицом к лицу. Их рост был где-то от полуметра до 4 метров. Видов инопланетян очень много. Все они разные, и нужно это понимать. У всех них разные цели. Может, землянам стоило бы иметь общую цель, но ведь трудно сказать, что у России, Китая и США цель всегда была общей, потому что это не так. Думаю, что почти все они хорошие и доброжелательные. Может, даже хотят помочь нам, за исключением всего одной или двух раз. Я утверждаю, что инопланетяне, так же как и люди, делятся на плохих и хороших. Ошибочное убеждение некоторых в том, что только лишь потому, что они имеют двигатели высокого уровня и могут путешествовать в космос, означает, что они уже автоматически будут суперразвитыми в социальном, психологическом и духовном плане. Наивно. Наивно полагать, что получить и использовать такие технологии значит быть духовно развитой расой. Но будет справедливым признать, что когда мы смотрим на весь известный нам спектр инопланетных рас, 95% из них готовы дружить с нами. Представители множества миров присутствуют здесь, на Земле. Одни весьма дружественно настроены к нам, другие, напротив, весьма опасны.
У нас имеется множество доказательств того, что инопланетяне живут среди нас, утвердились в этом качестве на Земле. Они очень похожи на людей. Инопланетяне проникают в правительство, в военные структуры, в систему гражданской службы, занимают рабочие места в качестве руководителей и начальников в различных сферах. Они выполняют различные функции. И некоторые из них очень похожи на нас. Вы можете встретиться с ними на улице и даже не понять, кого увидели. С ВВС США в Неваде сотрудничали так называемые нордические блондины и высокие белые. Они могут легко оставаться незамеченными. Несколько особей женского пола, переодетых в монашек, зашли в один магазин в Лас-Вегасе, и никто их даже не заметил. Они уже среди нас. И мы многому у них можем научиться. У нас были советники, и мы не знали, что они нордики. И только спустя год после всего произошедшего мы поняли. О, святые угодники! Они на самом деле нордики. И с того момента все изменилось. Я получал информацию в Далласе от моего секретаря нордика, с которым мы работали над программой «Аполлон». Он мог передавать мне информацию телепатически. Я был в Хантсвилле, а он в Санта-Монике. И он просто начинал телепатически вкладывать мысли в мою голову. Да так, что я за ним еле успевал. Он мне помог в более чем половине проблем в связи с Аполлоном. Они, так сказать, высокие, похожи на наших скандинавов, но насколько они пересекаются или принадлежат ли они к одной цивилизации, я не знаю. Удивительно то, что многие инопланетяне выглядят как мы. Одни слегка отличались разными оттенками кожи, а другие выглядели точно как мы. Они могли бы ходить по нашим улицам и просто казаться нам немного странными. Одной из групп были нордики. Мой первый контакт происходил с ними. Многие люди пользуются общим понятием «нордик», хотя в данном случае это много всяких видов. Некоторые из них очень высокие, 2,5 метра. Они голубоглазые, блондины, с длинными ухоженными волосами. У них 6 пальцев, и они очень мускулистые. В категорию нордиков также входят и другие виды, и не обязательно являются уроженцами иных планет. Это группы из внутренней Земли. Они выглядят как нордики и могут легко описываться так же. Многие инопланетяне очень похожи на людей. И такой инопланетянин очень похож на человека. У этих мужчин и женщин нет волос. У них голубая кожа и голубые глаза. Они очень высокие, возможно, 2,5 метра. Одеты в белые туники, опоясанные очень тонкими золотыми поясами. Они казались величественными. Окруженными теплой атмосферой, выглядели очень мирными, но и уверенными в себе. Очень и очень уверенными в себе. А на этом рисунке изображен представитель инопланетян зеленой кожей. Кожа такого же цвета, как оливка, зеленая оливка, которую вы вытаскиваете из банки. Никакой разницы. Рост мужчины, возможно, составлял около 2 метров. А женщины чуть-чуть пониже, очень мускулистые. Мужчины очень коротко пострижены, как военные, с плоской макушкой. А у женщин очень длинные, блестящие черные волосы, спускающиеся до середины спины. А здесь изображено существо, очень похожее на людей азиатов, только их кожа слегка более оранжевого оттенка. Глаза голубые и очень напоминают глаза кошки с вертикальными зрачками и радужными оболочками, занимающими почти все глазное яблоко. В
Есть инопланетяне с лицами, как у кузнечиков. Люди называют их богомолами. Они и питались, как кузнечики. Когда я был ребенком, мне очень нравились кузнечики, я находил их забавными. И это подготовило меня к тому, когда я увидел этих существ. На ниже приведенном рисунке изображен представитель богомолов или расы богомолов. В нашем локальном звездном скоплении они известны как мастера генетики. Технологии, которые они используют, показывают очень высокий уровень их интеллекта. Они способны очень масштабно видеть и понимать генетический код. Для них это и искусство, и наука. Они могут рисовать генетическим кодом так же, как человек рисует кистью. Очень мастерски владеют этим. На Марсе у них была очень эффективная система воспроизводства жуков. Они генетически их проектировали. Например, проектировали матку, которая могла откладывать яйца вечно. Они мастера генетики и могут создавать существ, которые сами являются фабриками для какого-то технологического процесса. Они не создают машины, чтобы обрабатывать материалы. Они создают для этого жуков. Или чтобы производить нужные химические вещества, вместо того, чтобы пропускать вещества через машины, они пропускают их через кишечник жука, специально для этого созданного. То есть вместо традиционной металлургии или лабораторных процессов, они делают это все путем биологических процессов, через жуков, которых сами и создают. Также есть существа-инсектоиды, больше похожие на муравьев. Да, эти существа больше похожи на муравьев, чем на богомолов. У них было 6 конечностей, и обычно, когда они стояли прямо, верхние конечности выполняли роль рук, а 2 нижние лапы были ногами. Средняя пара могла либо поддерживать их на земле, либо служить еще одной парой рук, когда они сидели за столом на встрече. Они универсальные. Их рост 1,60 м, 1,70 м. У них были и большие особи, но в основном они невысокие. Я никогда не видел их королеву, точнее короля, но он побольше. Вы не можете уловить эмоции, которые обычно исходят от них. Они общаются друг с другом посредством некоего вида нервной сети, напоминающей телепатию или разделенное сознание. Чтобы связываться и общаться с нами, им требуется совершать усилия. И когда дело касается эмоций, они полностью отделены от нас. Поэтому, с нашей точки зрения, мы могли бы назвать их аморальными. У них коллективный разум, и сотрудничество для них естественно. Не скажу, что они совсем эмоциональны. У них есть эмоции, только они очень прагматичны по поводу их использования. С ними было очень-очень приятно общаться из-за их миролюбивого отношения, но и нападки они не терпели. Есть еще и так называемые серые коротышки. Именно их мы часто видим в мультфильмах. У них очень тонкие руки и ноги, маленький рост, около 1,5 метра. Огромная голова и большие карие глаза. Здесь изображены те, кого называют высокими серыми, по очевидной причине. Их рост составляет около 2,5 метра. Они очень похожи на классических серых, которых описывают люди. И часто рядом с высокими серыми вы можете видеть серых ростом около 1 метра. Обычно маленькие серы – это некий вид биологического робота запрограммированной жизненной формы. В результате аварии в Розвелле, где разбился не один корабль, а упали одновременно сразу несколько, пришельцы были ранены, их доставили на американскую военную базу. У них были большие глаза без зрачков, их тела были тонкие и серого цвета. Эти высокоразвитые существа владели телепатической связью.
В 1954 году от имени всего человечества президент США Эйзенхауэр подписал договор с представителями расы Грейс. По этому договору Грейс предоставит американцам технологии создания летательных аппаратов, а мы взамен закроем глаза на массовое похищение людей. Эйзенхауэр договорился с расой Грейс. По сути, разрешил им клонировать людей. Мне достоверно известно, что разумные существа из звездной системы Дзета-сетки уже живут на Земле среди людей, и по меньшей мере двое из них работают на правительство США. Некоторые люди могут вспомнить похищение, когда рядом с высокими серыми они могли видеть людей в униформе, американской военной форме. Это потому, что между высокими серыми и американским правительством, теневым правительством, имеется очень сильная связь и заключено соглашение, включающее торговлю биологическими образцами с планеты и технологиями. А в обмен они могли спускаться на Землю и без помех вести свои эксперименты. Во многих случаях на кораблях, похищающих людей, находились люди военные. Они наблюдали и записывали имена всех похищенных и время, когда состоялось похищение. Вначале предполагалось, что серые сами будут делиться информацией о похищенных, а потом выяснилось, что похитители не были честными с нами. Раньше у нас была проблема с Дзета. Это раса из созвездия Дзета-сетки, известная как белая. Люди называют их серыми, но они белые. Поэтому внутри военно-промышленного комплекса их не называют серыми. Сначала их называли маленькими белыми, чтобы отличать от высоких белых. Но потом военные узнали, что у этой группы есть подгруппы. 7 отдельных подгрупп одной расы. Когда представители одной из подгрупп нас посетили, мы заключили с ними сделку. Но потом оказалось, что это была плохая сделка. Годы спустя стало понятно, что мы выбрали плохих друзей. И спустя десятилетия, когда мы наконец построили собственный мощный космический флот, мы стали вести переговоры. Мол, да, мы сами разрешили похищать людей, но теперь мы передумали, и вы должны прекратить похищение. Прекратить забирать людей по ночам из их постелей и испытывать свои генетические программы. Мы уже многое узнали про вас, и нам это не нравится. Вы должны прекратить. Они отвечали, ну, у нас же есть договор. Да, есть договор, но мы больше не согласны с его положениями. И вот так проходил спор. Десятилетия мы говорили им, стоп, а они, у нас есть договор. И когда мы нарастили достаточно мышц, чтобы избавиться от них, мы сказали, что они должны совсем уйти, и выгнали их с Земли. Но у них осталась передовая база на Ганимеде, спутнике Юпитера. Мы устроили блокаду Ганимеда, говорили им, уходите, а они не уходят. И после примерно 5 отказов, мы наконец надрали им задницы и выгнали с этого куска скалы. Теперь, насколько я знаю, больше нет никакой активности расы Дзета-сетки в Солнечной системе. Но бывает, что иногда люди видят роботов и корабли Дзеты потому, что на данный момент биологические роботы Дзета — это технологический продукт. Биологические Дзета — как роботы. Ими можно удаленно управлять и посылать куда хочется. Существуют биологические андроиды, которые создаются разными группами. И их часто смешивают в одну категорию. У нас есть серые, эти запрограммированные формы жизни, о которых мы много слышали. Также есть различные виды запрограммированных жизненных форм, которые напоминают серых, обладают их физиологией, они очень похожи. Тоже разумные, тоже большая голова, маленькое тело и тоже серое. И вдруг приходит другое существо, которое выглядит очень похоже. Надо знать, что некоторые из существ, которых мы назовем серыми, созданы всякими негативными группами. Я визуально знаком с тремя видами рептилий. Первый вид – это земные рептилии. Это отдельная разумная раса, которая живет под землей. Второй вид – драко рептилий и третий – рептилии на Марсе. Эти три расы мне знакомы, и они очень разные. Они отличаются размерами, формой лица и шеи,
Например, земные рептилии делятся на два вида. Первые – высокие, худощавые, с длинной мордой и тонкими руками и пальцами. А вторые – коренастые, с короткими и плоскими носами и мордами. У них руки короче и более грубая кожа, как будто смесь ящерицы и черепахи. Земные рептилии ростом примерно от 1.5 до 2 метров. Я видел разных. Общаются они телепатически, но ребята из низкорослой расы могут разговаривать и обычным способом. Некоторые из них даже научились говорить по-английски. Но когда мы пытаемся говорить на их языке, они этого не любят. Мы делаем это неправильно. Они предпочитают говорить на нашем языке и не хотят слышать, как мы коверкаем их язык. У нас речевой аппарат млекопитающих, который не может правильно произносить слова рептилий. У земных рептилий звук более цокающий, а язык рептилий на Марсе скорее гортанный, чем цокающий. Когда мы поближе познакомились с рептилиями на Марсе, они оказались вполне дружелюбными. Особенно если понимаешь их социальные границы и правила, они очень дружелюбны. В альянс дараконийцев входит огромный диапазон разных видов рептилоидных существ. Есть много видов, но все они двуногие. Есть довольно низкого роста, около 1.5 метров, и они очень похожи на серых. А у нас на Земле, под землей, ученые тоже столкнулись с рептилоидами, представляющими собой инопланетную группу. Чернокожие, очень высокие, их рост 2,5 метра. Они худые, у них нет больших челюстей и зубов, их челюсти более узкие. Под землей очень близко к поверхности имеются рептилоидные уровни или места, где живут небольшие группы, и где они время от времени выходят на поверхность. А есть рептилоиды типа драконов, рост которых достигает 4 метров. Общественная система дараконийцев представляет собой разные касты. Есть каста воинов, инженеров, ученых и так далее. Их общество очень структурировано. В документах нашей разведки было написано, что мы имеем дело с 4 кастами Драко. Правящий класс, административный класс, военные офицеры и каста рабочих. И каждый член той или иной касты соответствующе изменен генетически. Члены высших каст более сильны психически по сравнению с теми, кто в нижней касте. Есть четкое разделение способностей. Драконы похожи на крокодилов или горгулей. Они вызывают жуткие ощущения. Язык Драко звучит агрессивно и злобно. Похоже, как будто кто-то злой говорит на китайском. Очень гневно и агрессивно. Они излучают зловещую, мрачную, жуткую энергию. Очень неприятная. Они используют достижения технологии для усовершенствования своих тел. Прямо как киборги. Я видел случай, когда они кибернетически соединяли своих людей, машины и оружие. А на самом верху имеется каста королевских драконов, которые всем управляют. Однажды мне посчастливилось встретиться с королевским драконом, и должен сказать, ни за что бы мне не хотелось больше повторения такого опыта. Его рост был 4,5 метра. Вес почти 1.5 тонны, очень высокий и очень мускулистый. У них есть крылья, они сложены втрое, но могут широко раскрываться. Они не носят никакой одежды. Есть белые королевские драконы, а есть красные. Но на самом деле это необычный коричневый цвет, но кажется, что они выглядят красными. Они меньше ростом и менее мускулистые. Но у них тоже есть крылья.
Если увидеть дракона, то сразу станет понятно, что эти существа инопланетные, а не откуда-то из другой вселенной. С этими существами вы бы ни за что не захотели встретиться. Вы просто генетически почувствуете страх. Они кажутся агрессивными и воинственными, даже если не захотят съесть вас. На Земле драка живут на подземных базах. У них есть огромная база в Антарктиде, еще несколько баз там. В западном антарктическом разломе есть термически активная область. Геотермальное тепло расплавляет лед в Антарктиде, и вот так появились большие ледяные пещеры. А под этими пещерами у них построены базы. От них идет система туннелей под океаном до конечности Южной Америки. Далее они идут под Центральной Америкой и далее до США. Там, подо льдами, творится нечто экстраординарное, учитывая масштабы трещины на том же леднике Ларсен. Ни эрозия, никакой иной естественный процесс просто не могли расколоть лед толщиной несколько километров. Эта древняя раса присутствует на Земле уже миллионы лет. Они были свидетелями, а порой инициаторами многих поворотных событий в истории нашей планеты. А мы тут всего лишь новички. Мало кто знает, что 50 миллионов лет назад уже существовали не просто динозавры огромного размера, которые мы можем видеть в мультиках, можем видеть в современных фильмах или в музее. По оценкам ученых, уже существовали змееподобные существа, похожие на людей. Ступня насчитывала уже 5 пальцев, и голова у них, в общем-то, была почти человеческая. При этом, конечно, внешний вид далеко отличался от современного человека, и они передвигались на двух ногах. Драконийцы утверждают, что давным-давно, миллионы-миллионы лет назад, а точнее 65 миллионов лет назад, суперфедерация прибыла на эту планету и уничтожила их эксперимент, который здесь уже шел, эксперимент рептилоидов. Дело в том, что рептилоиды проводили эксперимент по смешению рептилоидов с млекопитающими здесь на Земле, и этому эксперименту был положен конец. Затем пришли расы генетических фермеров, которые стали частью суперфедерации. Они начали здесь заниматься своей генетикой. Здесь на Земле они создали абсолютно новых млекопитающих, хотя драконийцы утверждали, что до того это была их планета. Здесь они вели свои собственные эксперименты. Вот драконья цивилизация пошла по другому пути, по пути генетической диверсии. И вот с последствиями этой генетической диверсии мы сейчас имеем дело. Рептильный мозг, который у нас позади черепной коробки находится. Рептильный – это наследие рептилоидной цивилизации, тех самых драконов. И мы наследовали этот участок мозга, который древний. Если его активировать, мы можем, так сказать, узнать историю цивилизации, миллионы лет назад происходившей. Одна из вещей, которые рассказывают о рептилиях и их способностях, что они могут изменять форму. В своей истинной форме они выглядят как рептилии, но могут превратиться в нечто похожее на нас с вами. Оказалось, что психические способности у рептилий одни из самых продвинутых в галактике, особенно в военном смысле. Их способность психически манипулировать физической реальностью, техникой, просто поражает. Если у вас есть способность сопереживать, то у них ее нет. У них полностью отсутствуют эмоции. У рептилоидов нет чувства жалости. Именно отсюда происходит божественная сила правления. В Древнем Китае считалось, что все императоры – генетические потомки бога-змеи. Последние тысячи лет то, что мы наблюдаем, уничтожение всего себя, это действие именно прилетевших, ну не богов, а другого уровня развития существ из черной цивилизации. Если посмотреть, откуда начинается история человеческих жертвоприношений и каннибализма, согласно, например, легендам Зулу, то каннибализм не существовал среди людей, пока не появились эти существа. Кроме того, где бы ни говорилось о боге рептилии или змее, в древних свидетельствах есть еще одна общая черта. Они всегда требовали человеческих жертвоприношений.
Рептилоиды манипулируют многим из того, что происходит на поверхности Земли, войнами и так далее. Для них это всего лишь управление планетой. Намного больше их заботят завоевания за пределами нашей планеты. Известно, что у рептилоидов есть завоеванные расы, и они воюют вместе с ними в космосе. Существуют некие демонические силы, которые проникают в сознание человека и заставляют его на себя работать. Ну, можно их назвать паразитической цивилизацией. Да? Это паразитическая инфернальная цивилизация, которая, конечно, существует десятки, может, даже сотни тысяч лет. Этот мир в конечном счете манипулируется сущностями, находящимися за пределами человеческого зрения. Христиане называют их демонами. Мусульмане и доисламский мир называют их джиннами. У них много разных имен по всему миру. Гностики, древние гностики называли их архонтами. И эти сущности упоминаются по всей планете и описываются почти одним и тем же образом, часто в точности так же, используя лишь разные имена. И они оперируют в определенном частотном диапазоне. И, в общем, это диапазон, являющийся искажением. Это чем-то похоже на компьютерный вирус. Ну, мы же ведь только видим вот очень узкий спектр, вот от ультрафиолетового до инфракрасного спектра радуги. А он гораздо ведь шире. Естественно, если он в другом спектре, он уже для нас невидим. Вот. Но это не значит, что он нематериальный, он все равно материальный. То есть то, что мы воспринимаем как физическую реальность, является только частью всего. Когда люди смотрят вокруг, да, используя свои глаза, то им кажется, то, что они видят, это то, что в принципе существует. Но на самом деле то, что они видят, является очень маленькой волновой частью всего того, что на самом деле существует. Но все остальные составляющие уровни Вселенной, всего того, что существует, мы не видим. Такие же, как гуманоиды, в принципе, по размеру, они визуализируются, потому что вибрируют на наших же частотах. Возможно, обладают какой-то способностью, но обладают или технологическими способностями, или какими-то другими способностями камуфлироваться, скажем так, принимая форму гуманоидов. Различные частоты реальности, они чем-то похожи на различные частоты радиостанций. Если у тебя есть две радиостанции, частоты которых находятся далеко друг от друга, то эти радиостанции не будут пересекаться друг с другом. Но если взять две радиостанции, которые находятся друг с другом, то они могут как-то пересекаться, и, возможно, одна из них даже будет доминировать. Эти сущности, которые манипулируют нами, они находятся в соседней частоте с нашим миром, но они не находятся непосредственно в нашем мире. То есть мы их не видим, но они влияют на нас. Многие говорят о том, что они видели неких сущностей, которые сначала появляются в нашей физической реальности, а потом вдруг исчезают из нее. Что же происходит на самом деле? Эти сущности физически ниоткуда не появляются и физически никуда не исчезают. Просто они на уровне частоте появляются там, где мы можем их идентифицировать, там, где наше сенсорное восприятие позволяет их увидеть. И после чего они уходят с этой частоты, и мы снова их не видим. Но теневые сущности могут быть нескольких разных видов. Большую часть времени, когда люди видят теневых сущностей, такие сущности приходят, чтобы наблюдать за людьми. Или они могут приходить и пытаться возбуждать страх, чтобы питаться энергией луж или энергией страха. Некоторые являются сущностями, обладающими опытом выхода из тела, такие как рептилоиды. Они посещают людей и пугают их так, чтобы питаться высвобожденной энергией. Эта сила сама по себе является искажением.
И поэтому им необходимо, чтобы иметь контроль над целевой популяцией, втянуть ее в искажение. И если взглянуть на наш мир, это не просто искажение, это искажение до уровня, когда практически все перевернуто, все вверх ногами. И существует естественный порядок, баланса. И это любовь, доброта, забота друг о друге. Противоположность этого — война, конфликт. Люди, умирающие от голода на планете изобилия, это все инверсии естественного порядка вещей. И общество манипулировалось, и это продолжается до сих пор. Они питаются нашими тонкими энергиями, питаются энергиями души. Вот почему тайна души, есть ли она, нет ли, а она только вибрациями, и, видимо, это очень энергетически для других цивилизаций хорошо. Ну, если мы питаемся растениями, животными, минералами, соль там и так далее, то нами питаются, снимают тонкие энергии. Эти энергии легко добываются, ну, при сексуальных воздействиях, наших взаимоотношениях, при эмоциональных каких-то взрывах, при военных действиях. Может, поэтому преступность и военные действия никогда на войне, на земле не прекращаются. Энергию нашу высасывают именно через различные эмоции. Само общество специально сконструировано так, чтобы каждый человек был обложен различными обстоятельствами, которые бы генерировали в нем дикий животный страх. Темные сущности являются вампирами. Они высасывают нашу энергию через различные эмоции. Все то, что показано в фильме «Матрица», примерно все то же самое мы имеем в нашем мире, просто немного в другом формате. В «Матрице» каждый человек является батарейкой, с помощью которой существа питаются энергией. В нашем мире, в принципе, происходит все то же самое. Людьми манипулируют некие инопланетные сущности, пребывающие на более высоком уровне. И на своем уровне для выживания они также зависят от энергии, как мы от воды, пищи и минимальной суммы денег. Если они не получат от нас достаточно страха, стресса, гнева, печали, боли, депрессии и низкой самооценки, они просто не выживут. Именно такие сущности контролируют негативную элиту на Земле. Вот почему рептилии, алконы делают абсолютно все, чтобы разжигать огонь конфликта как в целом в обществе, так в каждой стране, так и в каждом городе, в каждом обществе, в каждой общественной организации, в жизни каждой семьи, любого человека, абсолютно на всех уровнях. Чем больше всего этого будет на различных уровнях в людях, и тем больше энергии будут вампирить темные сущности. Что касается вот тех инфернальных сил, которые вторгались в человечество, то это было на протяжении десятков тысячелетий. Значит, это всегда происходило и всегда приводило к глобальным войнам. Задача вот этих инфернальных сил – разделять людей, и стравливать их, развязывать войны. Все войны, всевозможные реформации, ведущие к войнам, они, как правило, являются инициаторами этого, чтобы собрать очередной урожай. Это касается любой войны, конфликта и ситуации. В каждом случае обеими сторонами манипулирует невидимая управляющая сила, которая сейчас развилась в то, что мы называем элитой. Более официально она известна как тайное правительство Земли и его синдикаты. В прошлом, перед тем, как стать более организованными, у них были разные программы. Они имели доступ к существам внутренней Земли и инопланетянам, к информации от этих существ, и выполняли программы, переданные этими существами. Из всех происшедших событий и любого события, которое произойдет в будущем, лишь немногие войны происходили из-за непонимания. Всеми остальными манипулировали более высокие силы. Если обратиться к истории, скажем, испано-американской войны, все началось с потопления корабля. Если посмотреть на начало Первой мировой войны, мы имеем убийство лидера Австрии, эрцгерцога Фердинанда.
Вступление Америки во Вторую мировую войну спровоцировало бомбардировка Пёрл-Харбор. Инциденты во Вьетнаме позволили начать войну там, то есть нами манипулируют с помощью этих событий катализаторов. Создавшие хаос, негативные существа извлекали из него некий вид энергии. Есть существа, которые, как вампиры, питаются негативной энергией луж. Но дело не только в этом, а дело в контроле. Как в шахматной игре, рассчитанной на 50 ходов вперед. Они манипулируют и психологически действуют против врага, чтобы обеспечить то, что 49-й шаг окажется победным. Они не просто хотят высасывать нашу энергию, хотя это весьма значительная часть. Некоторые существа просто используют страх и хаос, чтобы отвлекать нас от того, на что нам действительно следует обращать внимание. Алконы или рептилии, они не могут находиться в нашей частоте, в нашей физической реальности продолжительное время. То есть они появляются на нашей частоте ненадолго и потом снова убегают. Они не могут долго находиться на нашей частоте, потому что они теряют много энергии, так как это не их натуральная частота. И что они сделали, чтобы решить эту проблему? Они создали сеть кровно связанных семей, которые представляют их интересы в нашем обществе, в нашей частоте. Эти семьи состоят из людей, они являются представителями рептилий, алконов, и они постоянно контролируют уже всех остальных людей. Ведь все войны, ну, по крайней мере, начиная с Наполеоновской, можно проследить и вглубь веков и дальше, но вот все большие войны, начиная с Наполеона, они же происходили по четкой программе. И четкую программу эту писали люди, и эта программа диктовалась из инфернального мира. Вот это мало кто понимает. Все революции, все войны продиктованы вот этой самой программой. Что происходит, когда человек вступает с ними в контакт? Это зависит от его жизни. Ученые выяснили, что в зависимости от ориентации человека, служение больше другим или служение больше себе, он будет общаться с позитивными или с негативными существами. От позитивных ему будут передаваться духовное знание или учение и эмоции блаженства, а негативные, наоборот, питаются энергией. Но есть и те существа, которые просто наблюдают. Съемка сделана с космического челнока, на котором проводился эксперимент «Спутник на привязи». Ученые взяли проводящий электричество провод и присоединили космический челнок к спутнику. Пока это они делали, все сферические сияющие сферы, орбы, с отверстием в середине, скапливались вокруг провода. Сейчас многие люди называли это наблюдение НЛО, но на самом деле это некий вид эфирной сущности. Если жизнь разумна, но не имеет материального тела, тогда это эфирная жизнь. Это одна из жизненных форм, живущих в электромагнитном поле Земли. Каждый планетоид, имеющий электромагнитное поле, является частью питания для таких существ, пока они движутся вокруг. Некоторые существа проводят весь свой жизненный цикл в одной сфере. Наша наука под словом «жизнь» понимает только белково-нуклеиновую форму. Главная изюминка в которой – это клетка. Значит, если не клетка, то есть не белково-нуклеиновая, никакой жизни нет. Но другое дело, если под жизнью понимать немножко пошире все это. Ну вот, например, говорил Циолковский о лучистом человечестве. Что это такое? Ну, разумная жизнь, состоящая из каких-то энергетических образований. Они определенно дышали и демонстрировали инстинкт самосохранения. Им не нравилось то, что с ними экспериментировали, или брали кусочки тел для исследования. Они пытались убежать от приближающегося к ним космического корабля,
тем самым выказывая признаки разумности. Плазменные существа размножались посредством некоего вида митоза. Они пользовались, точно не знаю, какой формой передвижения, но явно перемещались в электромагнитном поле планеты. Эти существа питаются электромагнитной энергией, почти полностью невидимы невооруженным глазом. В космосе имеются подобные плазменные существа, поэтому я не могу сказать, что они нереальны. Я считаю, что существуют различные виды, так сказать, живой жизни. Различные расы, которые продолжают влиять на Землю и землян. И существуют различные виды инопланетян. На Земле продолжают видеть инопланетные объекты, и таких объектов видят сотни в течение каждого года. И это означает, что существуют различные виды инопланетян, которые приходят сюда на Землю. Цивилизация полно. Они совершенно разные, и менталитет у них разный, и подход к обитателям Земли тоже разный. И особенно есть серая цивилизация, так называемая, по менталитету, есть черная цивилизация по менталитету, есть белая цивилизация по менталитету. Если исходить из имеющегося у нас списка существ, то их разнообразие крайне велико. Каждый со своей биологией, возможностями психики, продолжительностью жизни. И в таком большом разнообразии нельзя говорить, что все они хорошие и цивилизованные. Я утверждаю, что инопланетяне, так же как и люди, делятся на плохих и хороших. Те из нас, у кого был опыт в тайных программах, знают, что есть негативные внеземные существа. Идея, что мы глупые макаки и являемся злыми существами во Вселенной, ну, немного наивна. И есть паразитические цивилизации, которые паразитируют на других, потому что им зачем самим трудиться, если можно на других паразитировать. Так что, к сожалению, считать, что все оттуда прилетающие – это хорошие дяди, тети, скажем так, это неправомочно. Но считать, что все это монстры, которые прилетают только покушать плоть, сожрать, кровь попить, это тоже неправильно. Когда мы смотрим на весь известный нам спектр инопланетных рас, более 95% из них готовы дружить с нами. Поэтому правильнее было бы сказать, что из всех тысяч инопланетных рас большинство будут дружелюбными к нам. 95% готовы дружить, заключать договоры о торговле. И только менее 5% не хотят быть дружелюбными. Они не спрашивают разрешения и любят брать вещи без спроса, мошенничать, лгать. Но 5% это очень мало. Хотя, когда мы говорим о десятках тысяч раз, у нас получается довольно внушительный список типов инопланетян, против которых у нас должна быть боеспособная армия и полиция. И исходя из наших нынешних военных и оборонительных возможностей, нет никаких завоевателей, которые бы представляли нам угрозу в данный момент. Мы в безопасности. Многочисленным научным исследованиям древних культур выяснилось, что с ними связывались неземные существа. И подавляющее большинство этих культур сообщает как об отрицательных, так и о положительных существах, сражающихся на небесах, сражающихся между собой на земле, пытаясь получить контроль над людьми. Представляется, что всегда была война между хорошими неземными существами и плохими во всех древних культурах. Двойственность во всем космосе. Некоторые из этих существ посещали нас тем, что мы бы посчитали хорошими намерениями, чтобы помочь нам с нашими проблемами. Но были и другие, которые посещали нас, чтобы эксплуатировать. Есть такие существа, являющиеся очень негативными для нашего сознания. А также есть положительные существа, которые пытаются оказать не интервенционное влияние, а чтобы помочь нам расширить наше сознание. Чаще всего инопланетян изображают как желающих нанести нам вред, прибывших, чтобы нас завоевать или уничтожить. Но есть пришельцы, которые, как говорят, наши предки, и они находятся здесь, чтобы помогать нам и направлять нас. С нами имеют дело столько разных рас. И на вопрос, почему они здесь, вы получите совершенно разные ответы. Как я понял из круговой диаграммы рас, известных нам и находящихся в нашей галактике, большая часть из них — это расы, которые находятся здесь в целях
ведения торговли. Торговля – это самая простая причина, почему большинство рас находится здесь. Существа, посещавшие нас и желавшие осуществлять с нами сделки, встречались с военными и с тайными обществами типа иллюминатов для торговли рабами. Но они торгуют не только людьми, но и некоторые из самых ценных произведений искусства, созданные здесь, на Земле, висят на стенах на других планетах. Многие инопланетяне восхищаются нашим искусством и нашей музыкой. И вообще им нравятся многие формы наших развлечений. Главной целью миссии нашего корабля был обмен товаров на технологии. И мы летали, чтобы торговать с другими расами инопланетян. Поэтому большая часть здесь ради торговли, потому что им что-то нужно. Но если пойти дальше, то можно сказать, что главная причина, по которой они здесь, это любопытство. Потому что в данный момент Земля — это самое горячее место. Мы очень непростой район, где очень многое происходит с сумасшедшей и захватывающей историей многих рас, которые оказались здесь вместе. Можно сказать так, что есть внеземные существа, находящиеся в контакте с нами и заявляющие, что они арктурианцы или плеядианцы. А потом выяснялось, что большинство этих существ сообщали нам неправду. И они были совсем не оттуда, откуда они заявляли нам. С их стороны это было мерой безопасности, чтобы мы не знали, откуда они. Из моего опыта в данных программах было несколько групп, которые сообщали, что они с Арктура. А позже выяснялось, что это было не так. Прилетают разные группы и заявляют, что они из одной звездной системы, что они плеядианцы или кто-то еще, а Плеяды – это крупная звездная система, где проживает очень большое число всяких групп. Это вызывает замешательство в тайных космических программах и этих глобальных тайных синдикатах. Они вынуждены летать туда и осуществлять там комплексную проверку. Mano kanale. O tuo tarpu dabar jūsų ekrane dar viena nuotrauka gero šaltinio, rimto šaltinio, tai Stevenas Džyras ir jo filmas sukurtas, ką reikėtų atkreipti dėmesį, aš siūlyčiau jį pažiūrėti, Sirius. Labai rimtas filmas ir filmo pabaigoje jis kalba iš vieno šaltinio sužinojęs tokias žinias, kad sako, kad žemiečiai turi tokias technologijas, kurios leidžia bet kurį ateivį grąžinti namo. Tai reiškia, jie naudojasi portalais žvaigždžių sistemoje, laiko netgi portalais ir gali nugabenti bet kokį ateivį jį grąžinti atgal namo be didelio kažkokio tai laiko pametimo, praradimo. Tai dar vienas žmogus, kurio informacija gan įdomi, naudinga, jisai yra pagal specialybę medikas, filmas jo įdomus, įdomi tokia detalė, kad visi žmonės, kurie dalyvavo jo projekte kuriant tą filmą, keistomis aplinkybėmis susirgo beveik visi vėžių ir mirė. Liko jisai tik tai vienas iš visos komandos narių, kurie norėjo pristatyti tą filmą Sirius. Suvaizduokite, kaip šitas projektas slepimas. Netgi šiaip šitą filmą darant, net man buvo daromas šiokios tokios kliūtis, įvairiose lygiuose ir teko panaudoti visokius praktinius dalykus, kurie šiek tiek atsiriboja nuo tų bandymų pakenkti. Nežinau, ar šitoje dalyje, ar sekančioje dar bus kalbama galbūt apie agentus ultra, K-ultra agentus, kurie gali paspaudę mygtuką ant kažkokios nedidelės pultelio išnykti, tapti nematomas. Tai yra, kalbame apie žmonės, apie slaptas tarnybas.
Bet tai yra vėliau, aš vis tiek kursiu atskirą filmą, dar su atskirais informatoriais bus įdomu. Pagrindinė tai bus rusų kalba. O kol kas į filmo pabaigą atsisveikinu ir dar kartą siūlau tiesiog pasigalvoti, kur mes gyvename, ką mes turime. Įsivaizduokite, kokios technologijos senas laužas mums grūdomas dabar tiesiog tam, kad kariauti prieš rusus. Čia yra tiesiog pinigų plovimas visais įmanomais būdais. Todėl žmonės atsimerks, pasiekia tam tikrą masę, surimties, pakels galvas ir viską pradės keisti. Viso gero, su jumis buvo Robertas Mackevičius.